Друзья, всем привет! Это Саша Сова, преподаватель вокала! Совсем скоро, уже скоро выйдет мой новый рок-металл кавер. Помните, что многие из вас познакомились со мной именно благодаря каверам на Blackpink, там другим каверам. И скоро мы выпустим новый кавер на песню Ava Max Kings and Queens. Мы гуляли по району, снимали в Стамбуле, и все получилось довольно симпатично. Надеюсь, что вам понравится. Еще сразу же, не отходя от кассы, хочу попросить вас подписаться на мой телеграм-канал, где мы с вами все сплетничаем, обсуждаем все подряд. Вообще там совсем не так, как все на ютубе, там я всем отвечаю, я там со всеми дружу, со всеми люблю вступать в диалоги и так далее. Ну и, конечно же, ссылки на все остальные мои социальные сети будут в описании. А сегодня я бы хотела разобрать вокал Hailstorm, Лиззи Хейл, и конкретно песню I Miss a Misery. Мои ученики, кто ходит ко мне на занятия, а ко мне можно ходить на занятия, все ссылочки тоже в описании, ко мне и к моему второму преподавателю Ване, который со мной работает, можно ходить на занятия. К нам приходят часто ученики и частенько хотят петь песни группы Hailstorm. И так получается, что я последние годы, я практически не слушаю какую-то такую прям метал-музыку. Нет, слушаю, конечно, но не такую, как слушала раньше. И группа Hailstorm — это то, что было из разряда я слушала раньше. Сейчас я очень мало ее слушаю, но я почему-то знаю кучу песен Hailstorm. И они действительно классные, они очень вокальные. То есть, если вы хотите петь высокие ноты с расщеплением, песни группы Hailstorm — это тот пример, который можно подхватить и вот взять что угодно из их репертуара, и вам будет комфортно отрабатывать всякие разные классные приемы. И вот я хочу взять ее выступление живое с фестиваля Download 2019 года. Я, насколько знаю, что сейчас Hailstorm тоже в туре, и, в принципе, в ее вокале мало что менялось как бы за эти годы, поэтому это плюс-минус качественное видео, которое мы можем с вами посмотреть, и хотелось бы обсудить с вами его вместе. Давайте послушаем. Хорошо! Кстати, слышала разные варианты ее вот этой первой ноты. Иногда она у нее получается прям не очень, типа как-то зажата, а здесь прям хорошо, сочно, и нота зашла, да, и структуры все сблизились, вот эти надгортанные, прям прям жирненько получилось, очень эффектно. А это неплохо. Такой resting beach face, просто повтори. Ее, конечно, вот эта коронная доминатрикс, такой образ, да, красные губы, огромные каблуки, такая кожа, типа, все пока, тебе хана, я тебе сейчас снесу своей энергией. Она здесь использует, конечно, очень плотное смыкание практически всегда. И вот в этим это все такой практически белт, да, как тут еще скажешь, ну реально белт, и местами она будет уходить, немножечко затванговывать, когда будет расщепление, это мы дальше увидим. Классный такой hot change, то есть не просто change, не просто заканчивает фразу, а немножечко украшает. Здесь тоже плотное смыкание. I've been a mess since you stay. Все просто. Здесь она чуть поддрайвливает, да, так Don't let me get in your way. И у нее сразу меняется немного мимика. Ну, понятно, что уже профессиональный артист, для него там эта мимика, скорее всего, имеет такое более образное значение, чтобы сделать такой более злой, что ли, немножечко такой вид. Но в целом вот это положение, оно очень чуть-чуть дает такой назальный призвук, типа «Дзан!», более светлый даже призвук, да, какой-то, то есть на слух светлый, естественно. И, как ни странно, гортани чуть-чуть легче дотянуться до расщепления, но это не панацея, да, то есть когда вы учитесь расщеплению, это не ключевой момент, который даже может вообще первое время мешать, да, то есть уже взрослые расщепители, они им норм, а маленьким еще не всегда это полезно. Вот здесь она чуть-чуть уже другой тип расщепления применила, уже более что-то рэтлообразное. Когда мы применяем рэтл, там сжатие немножечко другое, то есть если во время драйва у нас с вами больше сужения, гортань поднимается, структуры надгортанные сужаются, то здесь еще, когда мы применяем рэтл, там есть некое фарингеальное сжатие, то есть там именно сжатие.
да, то есть у нас глотка сжимается, немножечко надгортанник вот так накрывает всю вот эту вот историю над связками голосовыми, и становится ничего не видно, не становится совершенно не видно никакую конфигурацию из надгортанника, да, если смотреть из ларингоскопа. То есть если мы можем рассмотреть хорошо, что происходит, когда мы не наклоняем надгортанник, там все видно прекрасно, ну, по крайней мере, сверху. А вот когда мы делаем вот это вот, там уже ничего не видно. Здесь тоже что-то такое между рэтлом и драйвом, что-то такое очень непонятное, но звучит прикольно, в стиле вот в котором такой рок, хард-рок, скорее, это не метал, это рок, звучит очень органично. When it's your fault! Она везде добавляет украшения расщепленные, звучит очень классно. Но у нее, видите, везде полный звук. То есть очень часто люди думают, что это что-то типа штрабасообразное, но на деле, видите, она в полную поет, в полную кричит, и, конечно же, это никак не может сочетаться с штрабасом. Это структуры, которые ложные складочки, над ложными складочками, еще всякие разные складочки, поэтому да, звучит так жирно. Она здесь щипит прям все, что видит. Я не знаю, с чем это связано, и, может быть, ей так просто больше нравится вживую. Когда умеете владеть расщеплением, как ни странно, намного легче вывозить высокие ноты, когда вы умеете щипить. Все люди, кто обучается высоким нотам и кто уже освоил расщепление при этом, они все говорят, что, блин, как легко с расщеплением петь эти высокие ноты. Так и здесь. Вживую, насколько я помню, у нее там чистый, а здесь она прям все покрывает расщеплением. Но при этом нота не проседает, да, нота громкая, хорошая, есть, существует, и все. Тиховато ее тут как-то слышно. Ну, практически все, да, очень много расщеплений. Драйва такого. Очень плотный смык. То есть он не такой прям тоненький, прям, да, даже местами гортань чуть-чуть ниже, чем можно было бы ее сделать, и из-за этого звук становится более грубый, и из-за этого у нее расщепление часто такое более агрессивное, чем на записях. Красиво. Но вот здесь она сделала более чистый звук, но слегка она, ну как бы у нее, скорее всего, и в тембре есть что-то такое слегка сипящее, но здесь прям довольно сильно это слышно. Барабанщик поет. I miss the bad things, the way you hate me. I miss the screaming, the way that you blame me down now. Она уже практически прям в скрим перешла, да, то есть там еще немножечко, и уже можно прям... Вот это вот все, уже можно орать, Architects. Очень она стабильная, конечно, очень уверенно поет. Неплохо.
Отлично, да. У нее в записях, у нее больше драйва, то есть у нее скрима практически нет. Вот у нее что-то такое просыпается на лайвах, и она начинает жестко перегружать больше, да, где-то даже слишком перегружать, где уже и не надо, уже может не надо, но у нее явно какой-то такой порыв, экспрессия, все такое, она очень эмоционально поет, очень энергично поет. На ее выступлениях чувствуешь, какая вот эту мощь, ее стену энергии, да, и стену вот эту вот энергии ее голоса, это очень круто. И она очень сама круто выглядит, круто играет, такая прям вся сильная тёлочка такая, типа. Но забавно, вот интересный тот факт, что у нее не совсем такой вокал на записях. Некоторые артисты, я знаю, специально поют немножечко помягче на записях, чтобы, ну, скажем так, большее количество народу это воспринимало, потому что все-таки сильный перегруз вокальный, да, это все-таки уже в сторону все-таки ниши. А Hailstorm, они хоть и нишевая музыка, но они очень популярная нишевая музыка, да, то есть у них по всему миру есть фанаты, и это не совсем такой, знаете, типа металл, который любит там определенный круг людей. Это достаточно популярная музыка, и, возможно, именно поэтому там тоже происходит какое-то слегка облегчение вокала. Интересно бы узнать, либо, может быть, это случайность, я не знаю, может быть, так совпадает. Сейчас мы промотаем соло. Она будет еще петь, интересно? Или 10 минут соло будет джем? Да, это джем. Здесь какое-то продолжение. Ну... Ну, в принципе, все то же самое, что я уже сказала. Это какая-то экстра часть. Концертная, видимо. Короче, круто, классно. Я думаю, что там дальше уже ничего нового не будет. Это просто такой жесткий джем, когда они все вместе там начинают кутить, играть, импровизировать, петь, орать и все такое. В общем, входить в чат кутежа, например. Супер, круто. Здесь что плохого сказать? Ничего плохого не сказать. Лиззи отлично поет, крайне энергично. Я не знаю, как хватает ее, не хватает. Я думаю, все в порядке с ней. В течение всего концерта она очень дает, не знаю, какую-то такую мощную энергию, очень круто голосом управляет, очень стабильно, очень чисто поет при всем при этом, да, заметили, что она не лажает практически, там, если что-то где-то проскакивает, то очень-очень-очень случайно. Супер! Здесь в этой песне расщепление, плотное смыкание, тонкого смыкания здесь не было, какого-то субтона, фальцета, ничего здесь не было, здесь прям напрямую тебе бел и расщеп просто, и рок. Друзья, круто! Напишите, пожалуйста, какие песни Hailstorm вам нравятся, потому что я знаю много, и мне бы вот еще было бы интересно что-то помягче разобрать, где она больше вокалом управляет, скажем так, где есть больше всяких разных приемов. Мне было бы интересно. Пишите, пожалуйста, может быть, вы мне что-то посоветуете. Еще раз скажу, что, пожалуйста, подписывайтесь на мои соцсети, на мой телеграм-канал. Скоро у меня выйдет новый кавер. На телеграм-канал еще почему нужно подписаться? Потому что я там делаю анонсы своих курсов и обучений. У меня уже 4 или 3 прошло курса по экстрим-вокалу, по рок-вокалу, вот такому, как Лиззи Хейл, и по экстрим-вокалу только что закончился. Ребята учились скримить и гроулить. Получается довольно круто у них у всех, и об этих всех обучениях вы можете узнать у меня в телеграм-канале в первую очередь, потому что туда информация падает вперед всего. А я попрошу вас подписаться, поставить лайки, бахать колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео, и увидимся в следующих видосах. Пока-пока!